Хей, ребята, всем привет, с вами Евангай, наверное, но это не точно. Хей, мусора. А помойка вон там, что-то. То ли авария, что ли. Опять вот именно тот перекресток, короче, там постоянно авария, короче. Что тут строят, непонятно, напишите в комментариях. Что тут строят, а? Что у нас тут строят? Напишите в комментариях, что тут строят, Некрасовка. Что тут такое, что тут за движ, а? Вот там вот постоянно почему-то аварии, не знаю. Одни таксисты, тупо таксисты, 2-3 таксиста. Гуськом ходят таксисты просто. Вчера вообще 8 таксистов рядом видел. Проезжали прям гуськом, 8 таксистов, прикинь. Просто, да. Топовый контент. Что, там остановили кого-то, что ли? Или что, движ какой-то? Там движение какое-то. Да ладно, авария, что ли? Да. Бля, вообще вот этот перекресток самый популярный, короче. Типа, ну ё-моё. Вообще жесть. Как так? Бля, самый популярный перекресток, здесь постоянно авария. Здесь не видно, что ли, или чё. Да, вообще пиздец. Просто. Как это нереально здесь? Всегда, блядь. Просто. Вчера здесь тоже на этом же... Не, позавчера, короче. Здесь тоже на этом перекрестке ебанули. Просто, короче, Ауди, по-моему, развернула. А не, или таксист. Киа, по-моему. Просто ее развернула, в бочину, походу, дал. И Тойота, или Хавал или Тойота, короче, там внедорожник, короче, ёбнул Кио, походу, в жопу. Вот это самый популярный, конечно, жесть. Там вот вообще просто мясово. Ух, ну-ка. Короче, там вообще жесть. Там радиатор, можно сказать, потек, наверное. Да, правая сторона, короче, у Тойоты, у внедорожника Тойоты правая сторона. Ну, правой стороной, походу, ехал прямо, и вот этот вот белый, не знаю, Nissan или что там. Короче, там непонятно, что там ехало. Nissan, по-моему, ну, обычный. Паркетник какой-то, вот, короче. Я ему, короче, в бочину, походу, заехал сзади. На развороте. Да, ничего себе. Здесь, что ли, будут чистить? Да ладно. Мало их рот. Проехал чистить, блядь, быстро. Бать, там просто авария здесь. Дальше. Не, ну там просто авария, просто жесть. Погнали дальше. На камеру не передает такое качество, короче. Надо в 4К, наверное, снимать, да у меня памяти не хватит, чтобы в 4К снимать. Нужно флешку, короче, на 256 гигабайт, короче, покупать. 256 гигабайт. Вот. Да, ссылочка на донат в описании, короче, бабки закидываем. Кто-то миллионер, блядь, кто бабки есть, лишние закидываем. Да, стали чистить дорогу здесь, кстати. Здесь не чистили, потому что здесь, ну, особо-то машин-то не ходит здесь. Обычно еще строительная техника пока ходит еще. Стали чистить, видимо, уже скоро. Это прям вот скоро будет открытие, наверное, здесь этой трассы для общества, для общепользования. Либо про нее еще не знают, навигатор еще не показывает ее таксистам. Только левую дорогу показывает.
а направо никто не ходит. Стали чистить. Это хорошо, по сути. Нормально. Давай, проезжай быстрее, быстрее, быстрее. Свет нахуй, проезжай. Ой, тормози, блядь. Опа. Бля, нифига тут замело. Блин, здесь дорожка должна быть, туда с дороги сходить хотя бы. Вообще жесть. Раз, два, три, четыре. 4 БДМки, или как они там называются, БДМки, вообще пофигу. 4. Поехала. БДМочка.